Всем привет! И сегодня мы сделаем кекс за 3 минуты в микроволновке шоколадный. Нам понадобится молоко 4 столовые ложки, мука тоже 4 столовые ложки, какао 3 столовые ложки, масло растительное можете в микроволновке разогреть, чтобы оно расплавилось, сахар тоже 4 столовые ложки, ложку и яйцо. Еще надо будет 2 кисушки или что вы там хотите взять. И начнем делать. Берем кисушку, в которой вы будете делать. Добавляем туда муку 4 столовые ложки. Потом добавляем сахар, тоже 4 столовые ложки. Раз, два, три, 4. Теперь добавляем молоко. Тоже 4 столовые ложки. Добавляем масло. Масло, знаете, 25 грамм. Вот. Потом добавляем какао. Какао 3 столовые ложки. На. Вторая. И последняя ложечка. Потом добавляем яйцо. 3. Добавляем. Вот что у нас получилось. Немного я советую вам размешать, чтобы какао не брызгало, когда мы будем взбивать блендером. Осторожно. Вот такая вот тянучка. Ну, вот что у нас получилось. Теперь я в чистую посудину это выливаю. Вот. И отправляю на 3 минуты в микроволновку. На 3 минуты. Вот он мой текст. И я его уже разрезала. Теперь я заранее подготовила крем. Вот он. Крем, как делать, я вам расскажу на следующем уроке. Вот, сейчас мы покроем кремом. Ну, вот он. Он очень вкусный, я вам советую его попробовать.